Что еще такое там белеет, боже мой, фрегат испанский, трехмачтовый, все по тексту, вот тяна. Однако жаль судовладелец, ибо если ты за мной, то на взаимность не рассчитывай, прошли те времена, давай друг другу по плечам, не бить вздора, не молоть, хоть салютуй всех орудий, хоть лавируй, хоть табань, хоть в адмирала запиши меня вне очереди, хоть озолоти, не сяду я в твою лохань. Конец прыжкам выбит пуш гимн спетый, но тем вернее в потайных кладовых блестят, уставив в облака свои зеркальные бока, и разрешают мне дышать от сих до сих. Мои ракеты, замена счастью, как выразился классик, лишь мощи власти. Теперь оплот последних чаяний моих. Кто еще такой из грузовика поверх голов почти поет, поворотясь к потенциальным бунтарям, что он действует тарьям-тарьям, как он среди орлов, а не бездействует, как я сродню жан-тарьям-тарьям. Шурум-бурум, уже спаситель, разгодольствуй, завывай, стань пролетарием всех стран и корифеем всех наук, уже и брони орлов приветствуй. Но лишь тем не забывай, где есть чужие, там нет гадюк. И даже твой силуэт на монетах не означает, что ты божество. В том важный может быть момент для собирателя монет, но поглядел бы он, как много есть всего в моих ракетах. Какой сезам для развитого нумизмата, серебро и злато. Виват и браво, если ж рифму, то браво. Чем, что таким увлечь пытается меня земля, где каждый век шумит о новой правде для детей, когда я будто объявлю план судеб и злобу дня и поражает новизной всех румяни белей. И каждый раз под этот гвалт я пробуждаюсь ото сна и выхожу в открытый космос и вплотную без помех на правду новую смотрю и убеждаюсь, что она стара как смерть, страшна как смертный грех. И словно Шпильман своим флажолетом планом своим скалолаз, или понур ниже с ним к баранам нашим и чужим, я неизменно возвращаюсь каждый раз к моим ракетам. В кривое зеркало, где вещь боится, мнется, дробится, рвется, и лишь затем уничтожается, как класс.